Останнім часом чимало павлорецьів скаржаться на їдкий дим. Він не лише заважає спати ночами і утруднює дихання, але і несе в собі хімічні домішки. Звідки береться смог і наскільки це небезпечно? Аби з'ясувати це питання, знімальна група Незалежного павлогрецького телебачення звернулась у міський відділ із питання звичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Как вы знаете, что в августе и первой декаде дека, э, сентября месяца этого года э, в Полограде наблюдалась и сохранялась жаркая пятого класса э, пожароопасная ситуация. То есть э, в этот момент э, на протяжении августа и сентября, начало сентября месяца, пожарно-спасательные пожарно подразделения выезжали в день по от двух до шести раз и более на тушение пожаров, которые происходили в экосистемах, на землях, которые принадлежат Павлоградской райдерж администрации и непосредственно примыкают к территории города Павлограда. Самая тяжелая ситуация у нас возникла, это начиная с 11 сентября. 11 сентября загорелись большие площадя в районе улицы Татьяны Федоровой, улицы Лиманской, улицы Славянской, Сергея Лазо, улицы Тимирязева. То есть практически ежедневно по 2-3 по гектара сгорала сухой травы и камыша. Люди обращаются с жалобами на то, что в вечернее и ночное время утром особенно тяжело дышать и практически не открывают форточку, потому что э, запах, э, как считают, что это не отзаревшие травы и камыша, а не бы от каких-то там, э, то есть с, химическим, с химической составляющей. Я хочу сказать и пользуясь случаем, значит, я дам соответствующие кадры э, съемки э, с нашего квадрокоптера, это беспилотный летающий аппарат, э, дам телевидению э, для того, чтобы вы могли сами убедиться, сколько мусора строительного и бытового находится на э, прилегающей к городу территории, в частности вот в этом Лимане, за улицей Татьяны Федоровой. Естественно, он потом горит. В нем находятся пластмассы, пластики, резина, всякая ветошь, тряпки, ну и все, что угодно там можно найти. Поэтому он дает свой такой эффект. Плюс специфический запах получается в результате тления, то есть не горения, оно зарело и улетело в атмосферу, а вот тление вот этих корней камыша. Когда близко подходишь и даже вырываешь и берешь этот корень, начинаешь просто нюхать, он имеет ядовито-сладкий такой запах и напоминающий химию. Поэтому я хочу успокоить, что ну, много было заявлений жителей, что это там якобы мегадизайн, ну как говорят турки там на стройбазе, там что-то э, работают. Ну я хочу сказать, что уже в течение двух лет предприятие закрыто. Более того, по нашему настоянию городская санстанция в эти безветренные вечерние ночные часы сделала замеры. Замеры проводились по трем точкам, как это ну, согласно требованиям, которые, которые необходимо выполнить, чтобы получить качественный результат. Замеры были проведены в районе улицы. Ленинградская, Ватолиной и Кравченко 4 числа, и через 3 дня и через 2 дня 6 числа в такое же самое время именно по этим точкам. То э, я хочу сказать, что ну, я уже говорил, что вот эта вот проблема началась с 11 числа, э, и каждый день э, городские власти вместе с пожарно-спасательными подразделениями принимали участие в ликвидации очагов вот этих задымленности. Использовалась тяжелая техника агрофирмы «Союз». Техника, которая имеется у нас в городе и коммунального предприятия заточного места. Пожарно-спасательные подразделения выводили всю технику, кроме той, которая оставалась для того, чтобы ликвидировать пожары, если возникают там в жилом секторе. То есть использовался городской материальный резерв. Ми будемо далі продовжувати ліквідувати очаг задимленості. Як бачимо, горить сухий очерет і трава. Площа займання не кілька сотень квадратних метрів, вона вимірюється гектарами. У тому що дим має хімічний запах, часто винні і самі павлоградці. Вони масово спалюють сміття і різні побутові відходи. Чи можна з цим якось боротись? Квадрокоптер ми купили в цьому купілітамгаду ми. практически ежедневно его используем, начиная с утра и до самого позднего вечера, пока что-то видно. взлетаем над различными микрорайонами города и смотрим, как наши сознательные в кавычках граждане, приходя вечером, зная о том, что стоит стояла раньше вот безветренная такая погода, сжигали просто напросто мусор около частного сектора, ну в частных домах. На огородах. Ведь тоже, откуда берется химический запах? Мы все знаем, что мы применяли химические удобрения, мы травили колорадских жуков всякими разными ядохимикатами. Теперь собрали эту всю ботву и добросовестно сжигаем его на своих огородах. Куда оно девается, естественно, оно остается здесь, в городе, и мы этим дышим. Поэтому вот проводилось уже трижды по этому вопросу заседание городской комиссии техногенной экологической безопасности и чрезвычайных ситуаций, где поставлена четкая задача органам внутренних дел участковым конкретно проводить работу по выявлению вот таких случаев и написанию административных составления административных протоколов. То же самое этим занимается у нас инспекция по благоустрою города Павлада. И я хочу сказать, что вот последний случай, это даже могу назвать конкретные адреса, это улица Севастопольская, 15, Севастопольская, 17. Не стесняясь, сжигали очень большое количество мусора, травы на своих огородах. Это тоже, кстати, в районе, там, улица Севастопольская, примыкает к Татьяне Федоровне, где и так людям дышать нечем. Протоколы составлены штрафы ну, от 700 до 1400 гривен. вот и считайте. Я считаю, что комиссия исходя из тех жалоб, которые там обращаются население, будет принимать самые э, ну, такие твердые жесткие меры, то есть по максимуму штрафовать вот этих нарушителей. Поэтому обращаюсь к жителям города, не нарушайте, не ждите когда к вам придет или прилетит квадрокоптер и зафиксирует вас это самое. Когда вы спаливаете траву, куда ее девать? Я отвечу, потому что многие: "Куда я ее дину?" Много раз приходилось останавливаться и взывать к порядку, но люди наши говорят: "Куда я ее дину?" Я скажу: "Куда дину?" Есть у нас коммунальное предприятие «Заточное место". Пожалуйста, заключайте договор на вывоз этого мусора. Вот. Приедут, заберут все, что у вас там накопилось. Це не так буде дорого, ніж ви заплатите потім 1400 гривень штрафу. Второй спосіб: Делайте яму компостне. копайте, закапуйте, потім удобряйте огород. Свою. Закономірне питання. Коли припиняться пожежі, зникне смог і жителі Павлограда зможуть вдихати чисте і свіже повітря. Тліні е, торфяника це сложне. Ну, сложный пожар. И согласно тактике тушения пожаров таких вот, подобного рода, то ну, пожарная техника практически не используется. Где-то там можно пригасить открытый участок огня, где-то там так, чтобы не, не перекинулся огонь на жилые кварталы. Кстати, удалось вовремя среагировать. Чуть не был пожар в Сосновке, в частном секторе, когда уже огонь подошел непосредственно... Частным домовладением. Вот такие пожары тушатся с применением тяжелой техники, то есть путем перепахивания и одновременным подлитием воды, тушением. Мы молимся и надеемся на природу, на э, сказать на осадки, обильные осадки. Больше ничего. А то, что мы сейчас делаем, то, что мы там тушим, мы просто-напросто ну, даем возможность людям хоть немножко чем-нибудь дышать. Потому что если его не тушить, если не прикладывать силы и средств, то оно просто-напросто, ну, оно большие площадя и уже подходит непосредственно к жилым кварталам. Все резервы сейчас стянуты для ликвидации этого очага заранее